Мне 16 лет. Мы ночью с моим другом, когда прогуливались, угнали машину. То есть, как угнали? Ну, проходили мимо про машину, увидели, что дверь приоткрыта, открыли машину, то есть залезли в машину, то есть вырвали провода и завели машину и уехали. Как... Мне 15 лет. Мы заехали в парк Юность, проехались по клумбам. В этот день мы ничего, ну, не пили, не принимали никаких наркотиков, были, ну, трезвые и мыслили, мыслили адекватно. На данный момент я учусь в школе в девятом классе. Раньше был, ну, притягивался к уголовной ответственности. Суд решил дать нам второй шанс, дал бы два года условного. Нас предупреждали, что мы, ну, если мы еще что-то сделаем, нас могут... Посадители уже посадили точно. То есть вы осознавали и все равно совершили правонарушение? Ну, мы осознавали, но ну, не на все сто процентов. Для чего вы угнали автомобиль? Покататься. Мы решили покататься по городу. И покатаемся, поставим обратно на место и спокойно себя уйдем. А зачем вы поехали в парк? Мы случайно возле большого слепого выпрыгнули, выпрыгнули на бровку, а там был спуск вниз. И машина понесла, начала кидать по всем сторонам, мы еле держали И ее выкинула на клумба. Каким образом вы завели автомобиль? Ну, вырвали провода, зажига... ну, провода э, от замка зажигания, соединили их и уехали. Ну, и машина завелась. Совершали ли подобные еще действия ранее? Нет, это был первый раз и последний. А кто научил так делать? Мы смотрели разные видео ВКонтакте, в соцсетях разных. Это был Жигули какая Ну, мы еще там была открыта. Добрый день, меня зовут Юрий. Вчера вечером поставил вот этот автомобиль по улице Киприанова, 2 в 19.00. А утром проснулся, смотрю, автомобиля нет. Позвонил по 102, приехала э, Святошинская милиция. Убедились, что его точно нет и составили протокол. В течение трех часов мне уже сообщили, что автомобиль найден, за что благодарен Святошинскому ГУВД. Это ключи от этого автомобиля. Двери закрыты были? Двери были закрыты. Все было закрыто. Поэтому... А сигнализация? Оборуд... Сигнализация отсутствовала. Теперь вы ее установите? Теперь мы ее, может быть, и установим, наверное. Ограбители где